друзья мои. Очень хорошо, что вы пришли. Располагайтесь поудобнее, одевайте наушники и слушайте. Сегодня мы читаем рассказ Пола Андерсона «Я утопия». Язон вздохнул, устроился поудобнее и заставил себя заснуть. И каждый сон носил имя Ники. На могучей реке, носящей имя Зевса, Миссисипи, великой реки, в том месте, где водопад подводил черту навигации, земледельцы основали город. Сейчас переписи никогда не проводились. В Вараде насчитывалось около 100 тысяч жителей, чьи дома с окнами, выходящими только во внутренние дворики, окружали башни замковые воды. Сразу же после пробуждения Язон вышел на балкон и прислушался к отдаленным звукам уличной жизни. Куполообразные крыши домов напоминали бункеры защитных фортов. Вопрос, подумал он, сможет ли мир, основанный на равновесии сил между этими крохотными державами, продержаться долго? Но утро было слишком чистым и солнечным, чтобы предаваться размышлениям. Он был в безопасности, уже успел вымыться и отдохнуть. Сразу после прибытия, видя, в каком состоянии находится беглец, попросивший убежище, сын Беллы Шолда приказал накормить его и отправить спать. Аудиенция близко, подумал Язон, и мне понадобится вся моя осторожность, если я хочу жить. Но он чувствовал себя таким сильным и свежим, что выбросил тревогу из головы. За спиной послышался звонок. Язон вернулся в комнату. Просторное помещение с хорошей вентиляцией, но разукрашенное сверх всякого разумения. Он вспомнил, что местные обычаи не одобряют наготу, и потому накинул одеяние, слегка содрогнувшись при виде покрывавшего его узора. «Войдите», — произнес он по-венгерски. Дверь раскрылась, и в комнату вошла молодая женщина, толкая перед собой столик с завтраком. «Доброго тебе дня, гость!» В ее голосе звучал туркерский акцент. На ней был одет национальный туркерский костюм, обшитый бусинками и большим количеством бахромы. «Хорошо ли ты спал?» «Как койот после охоты», — ответил он со смехом. Она улыбнулась, сравнение ей понравилось, и принялась накрывать на стол. Завтракать они сели вместе. Гость не должен был есть в одиночестве. Дичь показалась Язону слишком тяжелым блюдом для такой ранней поры, но кофе был необычайно вкусен, а девушка оказалась очаровательной компаньонкой. Она работала горничной во дворце. Часть заработанных денег откладывала на приданное, которое собиралась преподнести своему будущему мужу из страны черокезов. «Захочет ли воевода принять меня?» — спросил Язон, когда завтрак приближался к концу. «Он ждет тебя, и не сомневаюсь, что беседа с тобой доставит ему удовольствие». Девушка затрепетала ресницами, но торопиться некуда, и она принялась развязывать пояс своего платья. Щедрое гостеприимство. На мгновение Язона показалось, что он вернулся на родину, в Еутопию, в мир, где люди искали и получали удовольствие совершенно свободно. Какие у нее широкие и гладкие брови, совсем как у Ники. Усилием воли он превозмог искушение. У него не было времени. Если он не успеет укрепить свои позиции до того, как Аттар сообразит
Нас она приняла так же спокойно, как сделала свое предложение. Провожая ее взглядом до двери, Язон почувствовал, как возвращается ощущение инородности. Ему стало жаль эту туркерку. Пожалуй, она была единственным свободным человеком из всех, кого он встречал в Вестфалии. А в остальном жизнь в этом мире оставалась лабиринтом законов, обычаев, традиций и бесчисленных табу. Однажды ты уже чуть не поплатился жизнью за их незнание, сказал он себе. И, кстати, игра еще не кончена, так что поспеши. Незнание закона не освобождает от ответственности. Язон накинул приготовленную одежду и выбежал из комнаты. Спустившись по лестнице, он оказался в большом каменном зале, откуда один из дворцовых слуг направил его к покоям воеводы. Там была очередь, несколько человек, принесших на суд владыки свои жалобы и просьбы. Однако, как только Язон попросил доложить о себе, его впустили немедленно. Зал, в который он попал, относился к старейшей части здания, потрескавшиеся от времени деревянные колонны, покрытые гротескными изображениями богов и героев, поддерживали низкие своды. Дым от разведенного на полу костра поднимался к отверстию в потолке. Увы, часть его оставалась в помещении, и у Язона почти сразу защипало в глаза. Могли бы выкроить для своего владыки более современное помещение, подумал он с досадой. Но, конечно, это ему в голову не пришло. Раз уж цари когда-то правили с этого места, значит, иначе быть не может. На морщинистое лицо Беллы свет падал сквозь узкие окна. Воевода был коренастым и седоволосым старцем. Черты его лица выдавали значительную примесь туркенских генов. Он сидел на деревянном троне, закутавшись в плащ. Голову украшал шлем с рогами и перьями. В левой руке держал скипер, украшенный конским хвостом. На коленях лежала обнаженная сабля. «Привет тебе, Язон Филипп», — сказал он с важностью, указывая Язону на кресло. «Садись, прошу тебя». «Благодарю тебя, господин мой». Эллен с трудом заставила себя произнести унижающее его обращение. В Еутопии не титуловали никого. «Ты готов говорить правду?» «Да, хорошо». Воевода неожиданно отбросил официальное, закинул ногу на ногу и достал из складок плаща сигару. «Куришь?» «Нет». «Ну, а я закурю». Улыбка пробежала по его морщинам. «Ты чужеземец, так что нет нужды соблюдать этот чертов церемониал». Язон отважился на такой же тон. «Мне тоже так будет легче. Мы с Пелопонесской республики не признаем церемонии. Это твоя родина, да? Я слышал, что вам там не очень-то хорошо живется». «Согласен, мое государство переживает упадок. Мы понимаем, что будущее принадлежит Вестфалии, поэтому и направляем сюда свой взор. Ты сказал вчера, что прибыл в Норландию как купец». «Да, приплыл, чтобы заключить торговый договор». Язон старался не лгать, насколько это было возможно. В иных историях нельзя разглашать, что Эллин изобрели Парахронион. Это не только изменило бы исторические структуры, являющиеся предметом исследований, но что гораздо серьезнее, люди этих миров увидели бы, что другие уже достигли совершенства, в то время как они сами бесконечно далеки от него. Слишком сильный шок. Моя страна нуждается в импорте древесины и мехов. Ага, за этим Аттар и пригласил тебя. Понимаю, нечасто нам приходится
старой родины. Но потом он возжелал твоей крови. Почему? Ясон мог уклониться от ответа, пользуясь правом сохранить тайну личных поступков. Но такая скрытность произвела бы плохое впечатление, а ложь была небезопасна. Перед троном воеводы следует отвечать, как под присягой. Без сомнения, здесь есть и моя вина, сказал он. Некая особа из семьи Аттара, впрочем, почти взрослая, привязалась ко мне, и, моя жена осталась в Пелопоннесе. А кроме того, все меня убеждали, что отношения в Данскаре весьма свободны, и так далее. Я не хотел никого обидеть. Оказал этой особе несколько больше сердечности. Аттар, узнав об этом все, вызвал меня на поединок. Почему ты не принял вызов? Бессмысленно объяснять, почему цивилизованный человек избегает крайних мер, если в его распоряжении есть другие возможности. Варвар, он варвар и есть. Сам подумай, господин мой, сказал Ясон. Если бы я проиграл, то погиб бы. Если бы выиграл, это означало бы конец нашей торговли с Норландией. Сыновья Аттара никогда бы не приняли выкупа. Ведь правда? В лучшем случае просто выгнали бы нас из страны. А Пелопоннес нуждается в дереве. Я решил, что лучшим выходом для меня будет побег. Потом мои соотечественники извинились бы за меня перед Норландией. Странное предположение, но в любом случае ты честен. Чего ты желаешь от меня? Единственное, о чем я прошу, это доставить меня в безопасности в Стейнвик. Ясон с трудом удержался, чтобы не произнести название Несафин. Он заставил себя умерить воодушевление. Там меня ждет агент и корабль. Белла выпустил клуб дыма и с печальным видом посмотрел на быстро уменьшающуюся сигару. Хотел бы я знать, от чего Аттар впал в такой гнев. На него не похоже. Но с другой стороны, если той особой была его дочка, он вполне бы мог быть не сдержан. Он наклонился к Ясону. Для меня, заявил он резко, самое важное то, что вооруженные норландцы пересекли границу моего государства, не спросив меня согласия. Это серьезное посягательство на твои права, воевода. Павел выругался, как старый кавалерист. Ты не понимаешь, граница священная не потому, что того хочет Аттила. Это жрецы порят подобную чушь. Границы священны, потому что благодаря их святости сохраняется мир. Если я официально не выражу своего недовольства и не заявлю протест Аттару, то очень скоро какой-нибудь авантюрист может повторить его попытку. А сейчас у каждого есть ядерное оружие. Но я вовсе не хочу, чтобы из-за меня началась война, взволнованно воскликнул Ясон. Уж лучше вышли меня в Норландию. Не говори глупостей. Я накажу Аттара тем, что не дам отомстить тебе, независимо от того, что правда на его стороне, и ему придется это проглотить. Белла отложил сигару в пепельницу, встал и поднял саблю. Казалось, говорит не человек, а какой-то варварский бог. С этого мгновения, Ясон Филипп, никто в Дакоте не смеет коснуться тебя. Ты находишься под защитой моего щита, и зло, причиненное тебе, будет злом, причиненным также мне, моему дому и моему народу. Клянусь в том Троицей. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогие друзья. До свидания, до следующей встречи. Не забывайте ставить лайки и писать
комментарии в поддержку канала.